Распаковка аккумулятора для мотоцикла. Аккумулятор Excite от GM, 6 ампер часов, 100 ампер пусковой ток, модель ETZ7-BS. В коробке гарантийный талон, инструкция, пенопласт, сухозаряженный аккумулятор, электролит к нему, клемма в аккумуляторе под болт. Болт и квадратная гайка идет в комплекте. Страна производства Польша. Гарантия на аккумулятор 6 месяцев. Достаточно подробная инструкция есть как на коробке, так и на емкости с электролитом. Электролит заливается в аккумуляторную батарею. Ждем 30 минут, и аккумулятор можно устанавливать на мотоцикл. Данный аккумулятор был куплен в интернет-магазине 21 век. Курьер приехал вовремя. Все аккуратно, вежливо. Будем покупать еще.